Конечно, в шоке. Елки-палки. Думал, на ложка налетел, а налетелся, оказывается, на умного мужика, грамотного. Это вы про меня сейчас, очень приятно, кстати. Потому что вы мне еще на один Нет, вопрос не... мой не ответили. Первый вопрос про Петра II, вы слились тут же. Дальше вы начали меня засыпать вопросами. Вы на мои вопросы не отвечаете, чему я должен на ваши отвечать? Кто такие пираты Азовского моря? И як они... что они такого сделали, чтобы Крым стал украинским? Ну-ка расскажите мне. Прогнали хохлов оттуда палками.